Всем доброй ночи, друзья мои. Я хочу подарить сегодня практикам интересный ритуал наказания. Называется погребальный костер. Ритуал создан мной, очень рабочий, очень быстро бьет. И ритуал создан с помощью руны Квеорт. Квеорт на самом деле не германская руна, скандинавская руна. Относится к скандинавским рунам. Однако сила этой руны, она настолько велика, что советую пользоваться руной очень бережно и осторожно. Вообще к рунам у меня особое отношение, я говорила об этом. Сейчас очень много всякого чертят во всех сайтах, во всех форумах. Очень легко и просто считать, что руна вот начертили, быстренько все получили. На самом деле это далеко не так. Иногда руны могут погубить того самого человека, который их чертит. Руны забирают очень много сил и энергии. Руны очень капризные. Руны любят свободу. И практика, мой совет, чаще старайтесь отдельными рунами работать, чем ставами. Потому что не все ставы могут привести к тому результату, который вам бы хотелось. У каждой руны есть четкая задача, четкая функция, и если вы правильно используете эту руну, то она вам, естественно, поможет и принесет тот результат, который вы хотите. Не забывайте откупиться потом. Либо в начале ритуала поставьте бокал с пивом, потому что северным богам испокон веков приносили, жертвовали пиво, хмельной напиток. Либо после оставьте возле дерева монеты, пиво. У каждого ритуала свой откуп отдельный. Об этом мы потом поговорим. Квеорт, погребальный костер. Руна, которая сжигает. Руной Квеорт чистит помещение. Руной Квеорт убирает много чего лишнего. Я еще вам покажу не один ритуал с руной Квеорт. И он настолько эффективный, он настолько сильный и быстрый, что вас удивит результат. Но еще раз предупреждаю, те, которые с рунами пока еще на «вы», будьте осторожны. А простому человеку вообще касаться таких вещей не советую кардинально, потому что результат может и получиться, но потом откуп будет очень плачевный, потому что руна забирает очень много. Всякое может быть. Мне иногда пишут, например, я не собираюсь вам страшилки, пугалки рассказывать, например, выгонят вашего ребенка из школы за то, что он, не знаю, ударил в лицо одноклассника, а того отвезли в больницу. Например, осудят вашего мужа за какое-то мелкое хулиганство. Например, потеряете большую сумму денег. Дальше продолжит список. Вот так вот наказывает руна тех, кто неумело ими пользуется. В данный момент хочу показать вам ритуал погребальный костер для врагов или для врага. Смотря, сколько народу вам надо завалить. Вообще, я вам скажу, дорогие друзья, разумные практики, они очень бережно относятся вообще к своей силе и очень выборочно относятся к порчам. Чаще всего люди наказываются сами за неуважительное отношение к силе, потому что когда трогаешь силу, то ты трогаешь полностью вот этот эгрегор, так называемый, силу. Это огромную силу ведовства ты трогаешь. И, естественно, наказание не заставит себя ждать. Но когда ты наказываешь человека, то у тебя очень много уходит энергии. Иногда настолько не хочется делать наказание и порчу и прочее, только по той причине, что ты знаешь, что ты очень долго будешь восстанавливаться. Порча – это очень энергообъемная работа, поверьте мне. Иногда легче человека нахрен послать, чем делать на него порчу. Настолько много будет затрачено сил. Но иногда нужно наказывать, потому что есть люди, которые просто просят этого наказания. В данный момент руной Квеорт мы проведем ритуал, называется погребальный костер. И знаете, эта порча может привести к разным результатам. Например, человек может загореть заживо. Например, человек может умереть от непонятной болезни.
Либо у человека перекроются все денежные дороги и удача, у человека начнется проблемы со здоровьем, у человека начнутся какие-то видения непонятные, у человека начнутся какие-то страшные вещи в жизни происходить. В общем, сгорит все хорошее, что у него есть на погребальном костре. Конечно же, все эти ритуалы действенные, они очень опасные, и они очень быстро работают. Нету ведьмы, нет колдуна без порч, без черных дел. Сколько бы ни пели, как соловьи, что вот порчи и прочее, это нехорошо, так нельзя делать. Еще раз повторяюсь, что нас нужно довести, и это нужно заслуживать. Потому что это очень энергоемкая работа, и мы не очень радостно за это беремся, потому что очень много потом мы отдаем силы, энергии, иногда даже денег, понимаете, потому что с нас берут откуп за эту порчу. Вот она получилась, все, давай откупайся. Много всякого, да, какие-то возникают проблемы из ниоткуда, приходится решать. Именно потому, что мы затронули темную сторону ремесла. И, естественно, эти силы пришли, им надо отдать что-то взамен на то, что они исполнили то, что ты просила. В данный момент я проведу ритуал над одним человеком, одной особой. Вы знаете, так интересно, когда друг за другом дохнут и кричат народ, что нет, это не порча, это что-то другое, это не имеет отношения к этому всему. Ну, наверное, в их представлении порча – это такой мужик с кувалдой, который ходит и дает по башке. Специально, когда придет такой мужик, да, значит, это порча. А все остальное это так вообще другое, это нечто такое, это случайность, это так не имеет к этому отношения. Ну, конечно. Порча – это целенаправленный энергетический удар. Отправляешь ты бесов, просишь ты руны, говоришь ты со стихиями, как угодно. Ты отправляешь черную энергетику в жизнь человека. И как унесет этого человека с этого мира, это уже дело вот именно той силы, которую ты отправляешь. Попадет ли он под КамАЗ, повесится ли, сойдет ли с ума, утонет ли, знаете, убьют ли его, неважно. Если ты направляешь, это сработает по-разному. Поэтому, конечно, умирая, кричать, что все хорошо, я, знаете, могу сказать одну вещь. Когда ты призываешь темную силу на голову своих врагов, то эта сила отнимает разум этих врагов. И они даже шагая на краю пропасти, даже понимая, что скоро туда провалятся, не отступают. Не отступать, потому что если темная сила пришла их забирать, она просто не хочет больше свои жертвы отдавать. Потому что, видимо, если бы они осознали и пришли, да, в себя, вернулись обратно, ну, по крайней мере, прекратили бы то, что начали, может быть, мы бы пожалели их, правда? Но чтобы такого не происходило, поскольку они уже вцепились в своих жертв, они отнимают их разум, потому что у людей осторожность пропадает. Вот иногда смотришь со стороны, думаешь, ну вы действительно ударнутые пыльным мешком, потому что когда уже смерти начинаются, и вы дальше орете, что это все случайность, и все хорошо, прекрасно, тоже создается впечатление, что у вас с головой не все в порядке. А не все в порядке для того, чтобы вас дальше давить. И постепенно, значит, когда следующая будет еще одна смерть, наверное, опять будут кричать, что это все случайность. Это так не имеет никакого отношения. Это просто так получилось, просто. Вот сейчас посмотрим. Тот, кто ночью проснется от того, что горит все тело, и тот, кто поймет, что у него все горит в огне и уничтожается, тоже, наверное, скажет, что это случайность. Либо будет орать, что такого не было. Понятное дело. Не хочется отступать, да, как-то хочется до последнего сражаться. Данная особа, вы знаете, что интересно, это сборище настолько уродливых людей, вот уродливых, вот смотришь на них, я не то, что смеюсь над ними, я вообще не смеюсь над физическими изъянами и увечьями людей, в отличие от определенных гнид. Но когда ты смотришь на, ну, например, вот эта особа, которая, ну, это мало того, что она полоумное существо, это ужасающе уродливая женщина, ужасно уродливая.
Это нет, это нос не тот нос имеется в виду. Здесь тоже нос, но нос просто картошкой, который посреди вот лица. Я понимаю, почему у них ненависть обычно к талантливым, красивым женщинам. И пытаются всегда принизить этих людей, высмеять, обсмеять. Потому что сами настолько уродливы, что им, знаете, очень хочется, хотя бы высмеивая красоту другого человека, себя как-нибудь, компенсировать себе, в душе какой-то комплимент себе сделать, что они еще не так уродливы. Уродливы, ужасающие. Я не буду ее называть, знаете почему? Хочу, чтобы она сама догадалась. Так интересно, они сразу себя узнают по своим кличкам, как собаки, и сразу говорят: а у меня все хорошо, ничего мне не было, у меня все супер. Тут один тоже так говорил когда-то, помнится, да? Эх, улыбается теперь, как живой, с картины, со стены. Вот, думаю, следующие тоже так будут говорить, наверное, тоже, что это все случайность, это не имеет никакого отношения. Уродливая. И причем это такая воровка, которая берет мои фразы и приписывает себе. То, что она ударнутая по башке создание, это я уж молчу. Это не дай бог так вот позориться никому, конечно. Да ладно. Видимо, в их городе все такие, слегка с приветом. Итак, начнем. Перед вами Морриган, поскольку она богиня войны, колдовства, она агрессивная сила. Поэтому как раз то, что нам нужно. Рисуем с двух сторон фотографии руну Квеорт. Берем восковую свечу, рисуем руну Квеорт. Черные свечи, можете для освещения несколько свечей, сколько хотите. Алтарь черный. Налить пиво. Желательно возьмите кристаллы, потому что кристаллы как бы напоминают лед и север, северных богов, их силу. Они очень суровые. Еще раз предупреждаю, простому человеку такие ритуалы делать нельзя, ни в коем случае. Но для практики это бесценный дар. Очень быстро нанести удар. Очень быстро нанести. Еще раз говорю, нету обычных порч, нету легких порч, нету тяжелых порч. Все они одинаково по силе, смотря какой из них тебе подходит. Если тебе подходит рунная порча, делай рунные порчи. Если тебе подходят порчи через темные силы, делай темные. Если через кладбище, делай через кладбище. А иногда лучше все в комплекте. Ударит, будь здоров. Но с руной Квеорт шутки плохи. Поэтому, дорогие друзья, учтите, имейте в виду. Особенно руны, они очень энергозатратные работы, а Квеорт тем более. Квеорт – опасная руна, но в то же самое время опасная для ваших врагов, если вы правильно ее используете. Итак, начнем. Я призываю ярость северных богов. Я взываю к силе северных богов. И от их имени, с их помощью я оживляю сию руну и даю силу заклинанию. Так. Секунду. Ставим на фотографии и продолжаем. Да пылает костер погребальный руны Квеорт. О, Квеорт, я оживляю тебя и заклинаю мне помочь. О, костер погребальной руны Квеорт, я сжигаю с твоей помощью жизнь, тело и силу ее. Я сжигаю всю душу, я сжигаю здоровье, я сжигаю покой и разум, я сжигаю удачу. Сгори ты с помощью руны Квеорт, с мощью ее и с ее силой. Сгори ты в погребальном костре. Сгори твое тело, твоя душа, твоя удача, твой разум. Отправляйся на погребальный костер. Силой северных богов да исполнится сказанное. Да будет так. Читаем 6 раз.
Я прочитала один раз. Когда я отключу камеру, я продолжу. А вам я дарю наказание ваших врагов с помощью руны Квеорт, то есть погребального костра. И что случится с этим человеком, узнаем потом. Конечно, если они будут кричать, что у них все хорошо, мы поверим им на слово до того момента, пока в честь них не будет снято видео в память об ушедшем друге. Всем удачи!